Можно с уверенностью говорить о том, что за последние год у Украины появились такие свои герои, э -э несмотря на то, что, но война это война, и герои в том числе оказываются в плену, и о том, какая судьба их ждет, мы в том числе в этой студии сегодня будем говорить с э главой Объединенного координационного центра освобождения заложников э Юрий э -э Танзитом. Доброе утро, Юрий, спасибо, что нашли время Доброе сегодня утро. присоединиться к Ре нам утро, в этой студии. Доброе утро. Вы знаете, э -э так или иначе вот. Э когда заключались предыдущие минские соглашения там был пункт об обмене военнопленными но э, на бумаге бы, э, было зафиксировано одни соглашения в реальности они получились несколько иными мы подготовили такую небольшую информационную справку после которой мы э, хотели бы как раз э, вернуться к обсуждению этой темы с нашими гостями так сейчас внимание на экраны Попри фактичний зрив мінських домовленостей щодо обміну полоненими, всіх на всіх сторони таки дійшли. Часткової згоди, і поодинокі випадки звільнення відбуваються. Наймасштабніший обмін на даний момент був за формулою 222 на 150. 222 людини отримала так звана ДНР 150 – українська сторона. Востаннє полонених поміняли 5 лютого в районі селища Мар'їнка. Україна передала 8 людей. Серед них була жінка, активіст із Криму. Натомість були звільнені 9 наших військових. Неможливо не згадати про батьків, які, попри серйозну небезпеку, всіма силами намагаються повернути своїх дітей. Відважний чоловік із Тернопільщини звернувся до лідера донецьких бойовиків Захарченка і запропонував себе в обмін на сина. Завдяки його вчинку вдалося звільнити трьох полонених. Дружина одного з кіборгів Оксана Свирит попри загрозу власному життю вирушила на пошуки чоловіка. Певний час її вважали зниклою безвісти, але на сьогодні нам стало відомо, що вона зі своїм чоловіком Анатолієм повернулися додому також з полону терористів звільнений захисник Донецького аеропорту Іван Шостак. Він допомагав бійцям, які захищали аеропорт та забирав звідти поранених. Під час однієї з таких поїздок сам потрапив під обстріл і опинився у полоні. Тоді російські змі влаштували Івану допит прямо у шпиталі. Сколько зараз наших сограждан знаходяться в плену? Давайте почнемо з цього. На прошлой неделе президент Украины Петр Порошенко озвучил цифру 600 человек. Мы знаем примерно, в каких местах находится большинство этих людей. Мы внимательно за ними наблюдаем. И для нас обозначение цифры имеет большое значение. Ни одного слова в рамках переговоров, которые проводятся по освобождению заложников, не говорится просто так. И каждое слово уверяется, поэтому мы даем определенные знаки так называемым самопровозглашенным республикам ДНР, ЛНР. Mm -hmm. И последнее освобождение большое по принципу «все на все» 26 декабря, когда мы забрали 151 человека, а отдали 222. Мы показали им, что мы отдаем всех. Украина держит слово свое. Это факт. С другой стороны, потом мы им сказали, что мы, если вы не знаете, где они находятся, мы вам подскажем. Почему минские переговоры, вот договоренности по минским договорам, не выполняются по обмену пленными? Вы знаете, мне как конфликтологу понятно, что для нашего соседа, соседнего государства, так называемого братского соседа, для него важно, чтобы здесь была зона нестабильности. И я немножко разорву шаблон и скажу, что я хотел бы призвать с этой студии от вас, мужчин, хотя бы один раз поехать туда. Щоб ми показали свою силу. для нас очень важно, чтобы щоб наші не соблазнялись нашої слабості. І мене утром. ось знаєте, хвилює ще одне запитання. Ми навіть бачили ось зараз це відео, коли родичі тих полонених, просто зневірившись, вирушають самостійно в окуповану на окуповану територію в пошуках своїх рідних і е, родичів. Що би ви взагалі могли їм порадити? Чи не ризикувати так, чи набратися терпіння і чекати, чи таки дійсно їхати і самостійно шукати своїх близьких, тих, хто знаходиться в полоні? Що їм робити, звісно ж, нужно доверять Экспертам, есть специалисты экстра класса по нашему направлению. Мы делаем все, чтобы ребят забирать. Советую только следующее: когда выходят аферисты и пытаются продавать ребят, надо помнить, что мы не покупаем и не продаем людей. Жизнь человека бесценна. И в этом смысле, конечно, нужно иметь косвенные улики, чтобы понимать, цел ли близкий или, может быть, душа этого парня уже на небе. вы новые не Минские, извини, пожалуйста, Да, я таки до... да. Я таки То есть вы не радите родичам полоненных ехать самостоятельно и самостоятельно э, пошуки. всегда советую и оберегаем этих людей, но если они уже принимают решение, мы обволакиваем им Sí. полностью их дорогу и проводим военную sí. операцию. Хорошо, теперь я задаю морпароз. Да. Да. А новые минские переговоры, они могут принести какую-то новую волну нормализацию этих обменов. Я уверен в том, что мы должны иметь точки опоры. Минские соглашения – это есть точка опоры. Вокруг них все, если, если они происходит. не выполняются, какая С нашей опоры. стороны мы выполняем э, минские договоренности, мы действуем по закону. Например, если касаться освобождения заложников, то мы отдаем всех ребят с той стороны, которые отождествляют себя с э, территории ДНР, ЛНР, кто хочет туда ехать, а и вот... кто э, нарушал закон по торжественности Украины, кто, например, э, не только стоял с оружием в руках и стрелял по нашим воинам, но также проводил диверсионную деятельность. А, Юрий, кстати, вот именно это и являлось, насколько я знаю, пред этом претензии со стороны главы ДНР Захарченко. Он говорил о том, что, мол, мы отдаем Украине пленных военнослужащих, а Украина нам отдает, мол, всякий сброд, который ловит по улицам там, и так далее. И так далее. Я могу вам сказать э, ну, с твердостью э, в сердце, что мы не отдаем так называемый мусор, как они говорят. Мы отдаем только людей, которые действительно связаны с теми так называемыми республиками, и они нарушали закон. Если едет женщина, на велосипеде у нее в руках два телефона, и карта укрепрайона. То она что, ей туда картошку собирать? Понятно, что она едет для того, чтобы потом позвонить куда нужно и сообщить о том, где стоят наши танки и так далее, и так далее. Это первое. Второе, эти люди хотят туда ехать. Более того, мы их законно освобождаем. Есть те, кого мы еще не можем освободить, потому что мы действуем в рамках закона. Поэтому в профильный комитет. Спасибо вам большое за ваш визит, за ваши ответы. Мы, к сожалению, ограничены рамками эфира. Я хочу вам подарить в вашей студии эту маленькую икону. Она очень знаменательная, потому что именно такие иконы я вожу всегда туда. Это икона Славры. Киевская. Спасибо, товары. Юрий. У нас в гостях был глава координационного центра освобождения заложников при Минобороне Юрий Танзит. Судьба украинских пленных это, безусловно, та тема, за которой пристально следит вся страна. И Сегодняшние Минские переговоры. Переговоры в Минске так или иначе наверняка будут касаться, в том числе, судьбы наших военнослужащих, оказавшихся в плену. Будем следить за этим, будем держать руку на пульсе. Оставайтесь с нами.